видео по мотор-декору. Извините, что она так рано вышла. Потому что в субботу я был в деревне и не мог ничего заснять. Ну вот, ведь продолжаешь видео по мотор-декору. Сейчас мы будем кататься. Поехали. Не забудьте поставить лайк. Не забудьте. И вот сейчас. Так. Видите машину отсюда. О, как она гонит. Вот это да. Я, кстати, ее только давно еще купила. Не знаю, я уже не помню, когда я ее купила. Наверное, 24 сентября или вообще летом, может, я ее купила. Я честно не помню, ребят. Так. Ой. Пишем. Ой. Блин. Ладно, зато мы ее подтолкнули. Смотрите, как она быстренько начала ездить. Или нет? Не быстренько. Вот. Так. Полетели. Вау. Я, кстати, вот, знаете, я в сообществе говорила, что я обожаю, ну да, я обожаю играть в мотор-декор. Так, включаем поворотник, смотрим, где машина. Ой, дождик. А зачем я выключил-то? Фары. Так, поворачиваем. И мы спокойненько. Ой, я в этот лес не поеду. Так, автобус куда-то вырвался уже, видите? Так. Ну давайте мы поедем на заправку. Ну хотя бензин полный, ну хотя бензин нормальный, но я все равно поеду заправлюсь. Так, ой, да ну вас нафиг, блин, куда вы меня? Да я, короче, сам виноват. Я подрезаю из-за них. Вот так вот. Так, ладно. Что мы сейчас делаем? Едем на заправку. Я от первого лица, потому что мне такая лучше. Так. Блин, я дорогу из этого дождя не вижу, что ли, я опять на центре. Ты чё так? Так, ну что мы делаем? Сейчас поедем на заправку. Так, машин нет, можно вот так вот. На встречку вылезти. Так, и вот так вот поворот. С поворотником. Куда, блин? Так. Ой, что это было? Это... Я уже это 100 раз сказала. Ой, уже все поняли, что я еду на заправку. 100 раз уже говорю, заправка. Вот это разогнался. Ой. Спасибо, Зил. Спасибо, что ты меня не подтолкнул. Что это было? Так.
тише, чуть дорогу не пропустили. Ну тут еще много заправок. Можно на карте посмотреть. Так. Я, наверное, на тот такой где-то 19 апреля начал. А год такой же. Не знаю, что я в этом году начал играть на Тор-Депо. Да куда? Блин, я вообще не смотрю на дорогу. Так. Ой. Так, ну ладно. Угу. Это будет. О, смотрите, ух ты, ё-моё. Мне, кстати, жалко машину. Ну хотя они тут они вроде в полном порядке, как будто ничего не произошло. Так. Стойте. Я могу вот так вот. Так пройти быстрее. Мне надо было туда. Оп. Вот сюда. Я уже здесь ездил, я целую вот этот запомнил. Это вот просто прямо едешь. А потом ты окажешься. Yes, мы доехали. Так, ну что мы делаем? Едем на заправку. Так. Так, я тут теперь буду аккуратно ездить. Кстати, пасхалка тут была какая-то на какого-то дядю. Я вот ехал тут и на каком-то доме там какой-то непонятный рисунок был. Но я не знаю, попробуйте найти этот рисунок, потому что я не понимаю, что это за рисунок. Хотела отправить в сообщество, но у меня что-то не получилось. Ну, потому что я из этих домов видел, наверное, эту пасхалку. Ребята, я сейчас, кстати, не шучу, я их правда видел какой-то рисунок. Это не на то место, где там октябрь, а другое. Ты что так? Жига. Жига, ты зачем так? Так. Вот так вот. Уи! Полетели! Так, светофор, светофор, светофор. Сейчас он остановится. Короче, ладно, пофиг. Все равно ничего не волнуется. Так, то что, мы уже подъехали к заправке. Что, поздравляю, мы подъехали до заправки. Так. Блин, смотрите, сколько мне уже на балансе денег. Минус? Вы думаете, что у меня вот столько денег, а вот и рядом вы видите минус, потому что, ну, я вообще бомж. Так, все заправляется. И сейчас мы едем, короче. Так, что у меня вроде бы заведем? Так, ладно, так, поехали.
Я думала, что она туда, блин. Я путаюсь. Куда машина-то едет? Так, ну что, мы доехали? Так, ну что, если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Может, я еще несколько видео сниму про мотоцикл. Ну, короче, поздравляю, мы доехали до гаража. Выключаем фары. Ну что ж, всем пока, если понравилось это видео. Так что всем пока.